В Ленске провели республиканский чемпионат по пауэрлифтингу. В спортивном мероприятии приняли участие сильнейшие спортсмены со всей Якутии. 64 пауэрлифтера в течение 2 дней демонстрировали свою силу. Наблюдала за тяжеловесами и наша съемочная группа. Подготовка к чемпионату была долгая и основательная. Специалисты комитета по физической культуре и спорту четко продумали все нюансы. Приобрели специально для республиканского чемпионата новое спортивное оборудование. Назначили дату. Это первое такое масштабное мероприятие, чемпионат республики по пауэрлифтингу. А вообще у нас есть уже практика такая проводить чемпионаты республики. Мы уже проводили чемпионат республики по боксу, по масс-рестлингу, футболу и волейболу. И вот 5-й у нас, грубо говоря, юбилейный мы принимаем по пауэрлифтингу. Очень всем нравится, как мы оформили. Мы, когда оформляли, смотрели практику чемпионата республики и взяли у них за основу, как они оформляют, и сделали все по регламенту. Идея, кстати, проведения принадлежала одному из ленских пауэрлифтеров Алексею Островскому. Молодой человек уже более 8 лет занимается этим видом спорта, является кандидатом в мастера спорта России. Идея пришла, она у меня так крутилась давно, но реализовать ее здесь мы не могли, потому что не было оборудования, которое по требованиям идет чемпионата. И на меня вышел президент Федерации гренадеров Александр Александрович, который предложил провести чемпионат здесь. Мы с Сидоровым Иваном Санычем обсудили этот момент. Иван Саныч, положительно отнесся к этому. Соответственно, Ленским районом был выделен призовой фонд, закуплено оборудование новое. Какое? Это, получается, гриф соревновательный, это диски соревновательные. Если вы увидите, они тонкие, идут железные тонкие диски. Это соревновательные диски. То есть скамья соревновательная. Соответственно, и потом уже такие мелочи, как баннеры. То есть освоили саму программу, чтобы, у нас... Именно программа пауэрлифтинга, которая выдает на каждый монитор, то есть стоял монитор у ассистентов, которые видели, какой вес на штангу набирать. Это под выход спортсменов стоял телевизор, таблица. То есть освоили эту программу и уже начали работать. На первенстве Ленского района мы ее обкатали 1 февраля. У нас все получилось. Мы в федерацию позвонили, сказали, что мы готовы. И вот так и пришла эта идея. Реализовали, в общем. Александр Гренадеров, президент Федерации пауэрлифтинга Якутии, рассказал, что организовать чемпионат республики в Ленске федерация планировала давно, но как-то не получалось. Благодаря Алексею Островскому в этом году все-таки удалось воплотить идею в жизнь. Ваш тренер по пауэрлифтингу Ленский прям молодец, просто молодец. И благодаря ему, наверное, даже в большей степени, чем кому-либо, это все здесь состоялось. Потому что он очень энергичный, такой заряженный, сразу делает, предлагает, тут же делает. Это сделаем, то сделаем. Все, мы приехали, на все готовое. Мы обычно все это сами собираем. А тут приезжаем, все стоит. Все стоит. Мы взяли только планшет с собой, компьютер и все. И вот работаем. Вот настолько все замечательно. На чемпионате присутствовал мастер спорта международного класса, вице-чемпион мира, бронзовый призер чемпионата Европы, многократный победитель чемпионов и кубков России, рекордсмен России, абсолютный чемпион России Ярослав Чуповский. Ленск, он был в стороне, и он не принимал никакого участия в соревнованиях. И мы очень всегда переживали за Ленск, потому что не верили в то, что нету спортсменов. Ленск – это такой край сильных, здоровых мужчин, и почему-то они не участвовали. И благодаря появлению такого спортсмена и такого человека, болеющего за наш вид спорта, как Островский Алексей Валерьевич, появился в Ленске этот вид спорта и вышел, можно сказать, на арену. Это, когда, 5-6 лет назад, я уже сейчас не могу точную дату сказать, появился этот вид спорта. Ленск начал приезжать к нам на чемпионаты республики, в Якутск, в другие регионы, в Нерюнгри, в Алдан и так далее. Выезжать, вы даже начали выезжать за пределы республики, выезжали и на зону Дальнего Востока и Сибири и так далее. Благодаря Островскому
вы вошли, Ленский район вошел в историю. Это первый чемпионат республики по пауэрлифтингу за всю историю существования пауэрлифтинга. Ярослав Чеповский отметил, что очень радостно, что пауэрлифтинг в Ленском районе стал развиваться, притом очень быстрыми темпами. Спортсмены очень сильные и перспективные. Выявлены несколько мастеров спорта, которым осталось только подтвердить результаты на российском чемпионате. Если раньше доминировали южный район Якутии, это Нерюнгри и Алдан, то сейчас выходит на арену западные регионы. Это Ленск и Мирный. То есть я бы сказал, что если проводить командное первенство республики, то, скорее всего, первое место, первое, понятно, это будет Якутск, но вот в призерах будет вторым, скорее всего, будет Ленск. А вот эти все районы, они уже, скорее всего, оставят всех позади. В первый день чемпионата проходили соревнования по классическому троеборью. По итогам норматив кандидатов в мастера спорта выполнили 26 пауэрлифтеров. Норматив мастера спорта – 6 участников. Во второй день пауэрлифтеры соревновались в троеборье. Вот так на надрыве, но с огромной концентрацией и упорством мастер спорта России Виктор Журин из Якутска потянул штангу весом 300 килограмм. Это самый большой вес состязаний. Этому пауэрлифтеру сегодня нет равных. Вчера 297 я присел, 200 пожал и 315 потянул. Этого хватило для победы, сильно там мы не стали упираться. Ленские пауэрлифтеры тоже всегда на высоте. Норматив мастера спорта России в классическом троеборье выполнили Алексей Островский и Федор Сидоров. Вчера в приседаниях у меня было 265 килограмм. Жим маленько не пошел, 155. Тяга 285. Чуть-чуть переборщил. Там каждые 2,5 килограмма играют большую роль. Сегодня маленько тяжело в 2 дня выступать. От третьего подхода приседаний сейчас отказался. Конкуренции как таковой нету. Алексей Островский, кандидат в мастера спорта, уже неоднократно собирал сумму в мастера спорта, но пока не подтвердил. На сегодняшний день в Ленском районе Алексею в своем весе нет равных. Его результат впечатляет. 105-я категория. Была собрана, самая, наверное, большая моя сумма, это 720 килограмм в 3 движениях. Это сумма мастера спорта России, да. Первое место я занял. Очень серьезная тройка в 105-й была. Это 2 с Якутска, как сказать, моих товарищей, с которыми мы неоднократно встречаемся там на помосте. То есть это было 720 килограмм у меня, 715 килограмм у второго места и у третьего 700 килограмм. Побороться за звание сильнейших людей в республике приехали представители из 8 районов. Игорь Матушкин из Мирного решил показать свою силу и выжать вес лучше остальных. С поставленной задачей справился. Его результат 767,5 килограммов. И второе место в своем весе. Впереди мужчины только мастер спорта России Виктор Журин. 280 присел максимально, 187,5 пожал и 300 потянул. Это рекорды или это ваш? Не рекорд, в том году на Ленском районе здесь был, 16 февраля. Сделал 280 присед, 200 пожал и 320 потянул. Как бы это ни предел. Будете стремиться еще больше? Конечно, будем стремиться к большему. Андрей Иванский, пауэрлифтер из Ленска, мастер спорта России, в чемпионате выполнил поставленную для себя задачу. Запланированный вес взял. Николай Антипин – начинающий пауэрлифтер. Тренируется у Алексея Островского с октября прошлого года. Веса парень берет уже приличные. Уже стал лучшим на открытом первенстве, проводимом в феврале этого года. Его сумма баллов за 3 упражнения – 505. Вчера я первый подход сделал 160, второй 170, 180, третий был крайне сел. Сегодня настроение было хорошее, такое приподнятое. Думал, несмотря на то, что все болит, после соревнований думал, может, выложу 190 сяду, потому что вчера запас был, но не сел. Я немного не так сделал и не получилось. С каждым годом пауэрлифтинг становится все более популярным среди молодежи. На чемпионат только тренер Алексей Островский выставил более 10 участников и остался доволен результатами своих ребят.
Неплохо, хотелось всегда как бы лучшего, но видно было то, что переживает, конкуренция большая, они понимали то, что в призы как бы войти очень тяжело, потому что это чемпионат, здесь нету деления там на ветеранов, на подростков, то есть в чемпионат он идет открытый, где соревнуются все категории, то есть, я имею в виду возрастные категории, поэтому, конечно, им там выступать с мужиками, которые уже там готовые, да, там поднимать большие веса, конечно, им тяжело, но я им говорил всегда, что вы идете выполнять сюда разряд в первую очередь, и как-то их вот так вот замотивировал. В принципе, все планы свои, которые были поставлены им задачи, они реализовали. В течение 2 дней в спортивном зале «Карат» на помост выходили сильнейшие спортсмены. В ходе борьбы определили лучших. Абсолютным чемпионом стал Виктор Журин. Норматив КМС Российской Федерации выполнили 9 человек в троеборье. В классическом троеборье 26 спортсменов. Кроме личного, итоги подвели и в командном первенстве. Первое место у Ленского района. По сумме килограммов, которые выжили наши спортсмены, и не было равных на помосте. Второе место у пауэрлифтеров из города Якутска. И третье у соседей из города Мирный. Федерация пауэрлифтинга республики выразила благодарность главе района, Комитету по физической культуре и спорту, а также пауэрлифтеру и тренеру Алексею Островскому за высокий уровень организации чемпионата. Отличная поддержка. Комитет по физической культуре просто на ура отработал. И помог с проездом, и помог с проживанием. Там кто-то вообще бесплатно живет. Но настолько отношение хорошее, что такого уже давно не видели. И, соответственно, позитив. Люди приветливые, улыбчивые, всегда помогут, подскажут. И соревнования проходят на такой прям позитивной ноте. Просто приятно смотреть. Оценили уровень организации и сами спортсмены. Вячеслав Быковников, пауэрлифтер из Якутска, чемпион России среди ветеранов 40+, был участником многих чемпионатов. Нынешний, отметил пауэрлифтер, один из лучших. Организация шикарна, на самом деле. Я впервые в республике вижу именно такого уровня соревнований. Настолько все прямо хорошо, профессионально подошли ребята. Я шокирован, потому что, в принципе, ежегодно раза 2-3 выезжая за пределы республики, по другим городам выступать на соревнованиях, и прямо на уровне. Прямо, говорю, не республика, а чемпионат прямо России какой-то. Вот, очень все круто подошли ребята, очень профессионально все отработали. Я прям, как праздник, действительно. И людей много, очень массово все. Призовые средства ленские пауэрлифтеры Алексей Островский и Федор Сидоров передали в Фонд Победы. И свой подарочный сертификат я хотел бы пожертвовать в Фонд Победы, в зону специальной военной операции для помощи нашим бойцам. Все победители и призеры были награждены грамотами, медалями и призами.